Это у тебя постиранное белье так пахнет? Ну, ты что, в старом компоте постирала? А, ну тут все понятно, отсюда скоро новая жизнь полезет. После просмотра этого ролика у меня появилось бешеное желание намыть свою стиральную машину. В последний раз свою машинку я мыла, наверное, месяца 3 назад. И после просмотренного ролика так стыдно стало. Поэтому, намывая в этот раз машинку, я прям постаралась. Намыла обязательно и дверку, резинки, а также очистила ящик, куда засыпаем порошок. Причем оказалось вообще легко. Ну и так как средство против ржавчины и известкового налета я развожу сама, часть пакетика из упаковочки просто добавила в барабан стиральной машины. Запахов не осталось, и машинка чистейшая.